Он по сценарию садился на воду, бросал плот, потом должен был подниматься и брать людей с воды. Однако при подъеме с воды, при положительном заключении будут давать техники, положительно произошел отказ двигателя. Вертолет с высоты примерно 3-5 метров упал на воду, попытался запуститься, при запуске и попытке взлета коснулся лопастями воды и перевернулся.